жалкое одиночество. Для тех, кто с Богом не бывает одиноко, и тех, кто Божий холод не проймет, пускай от неба мы еще весьма далеко, а тот, кто Божий, тот меня поймет. Листом трепещущим на дереве не будет тот, кто перед Богом ходит в правоте, и тот, кто Бога больше не забудет, не будет больше предаваться суете. Я не согну скорбей шальные вихри того, кто верой правой будет жить, и пусть еще все битвы не утихли, которые ему придется проходить. Он не один, с ним благодать от Бога, потому легко свой крест он донесет, хоть и трудна весьма его к нему дорога, с ее силой Бога все же не сойдет, поскольку нужно сил, труда и плача, чтобы с души очистить грязь греха. Не может Богом званый жить иначе, жизнь в покаянии и плаче так легка, но к этой легкости прийти так трудно, еще труднее в Божью простоту прийти, мешает все спастись, и так безлюдно на узком тесном покаяние пути. Для тех, кто с Богом не бывает одиноко, и тех, кто Божий холод не поймет, пускай от неба мы еще пока далеко, любовь-то Божья тут меня поймет. Thank you.